Гивульки в долгий путь, на целый час отправляются. Надо было пчелку. Девчонки, Каролин. Всем привет, на канале Зимой Каролина. Сегодня мы уже шестой день на море. Сегодня мы будем кататься на катамаране. Мы уже покупались, сейчас немножко дохнули. Водичка чистая, классная вообще, прелесть. Чуть-чуть на дельфинчиков опоздали мы, да? Пока мы шли, дельфины плыли, не засняли. А мы с папой видели. Голову вообще. А, ну вы ж, мы по песочку шли, а вы сверху видели, да? Понятно. Ну что, пошлите на катамаран. А полотенце не берете? Купаться не будете на катамаране? Не бойся, там медуз, может, нету. Так, все, Каролюша, иди одевай жилет. Без жилета в море не будет. На Каролюшу даже маленький яйца накатался на банане. Не, нам не надо. Ты девочка большая, тебе не обязательно. Так, а вы нам маякнете, мы пешки не будем. Гивульки в долгий путь, на целый час отправляются. Надо было пешки. Thank you. Опа. Каролин, переходи сюда. Так, поплыли мы дельфинов искать. А покрутит. Камилочка крутит ножки, где наши? Королюська поддерживает их, да? Давай поменяемся. Пусть покрутит. Ух ты, какая красавица. Где? А? Крути педали. Крючок. Пока не дали. Хотели мы с горочкой взять, но... Они были заняты, и все решили поплыть на таком. Ничего. Ой, слушай, он такой, такой опасный катамаран. А тут, мне кажется, еще тоньше, с горочкой. А этот более-менее. Надеемся, что камера остается. Давай постоим. Ну, плыви, плыви, давай. На брызги, волны на берег. Снежана же хотела понырять. Да. А. Камила, как солнечные ванны? Никак. Мама, что там? Во мне кровь попадает, я в жилете. Нырять не будешь? Нет. Мама нашу медузу увидела, здоровенный.
Мама говорит, медуза большая. Да, медуза, но она черная. А у тебя камнем покрыли? Как это маранда? Скажи, на чем мы поехали кататься? На комаране. На комаране поехали. На мотоцикле? Да. Да ты с папой ездила на таком. И с папой я ездила. Да. Конечно. Глянь, все медузы расплылись тут. Столько было синючих, всяких медуз. Мама, ты же два раза за 8 медуз. Это медуза. Медуза. Покажи Каролине, как медуза. Медуза! Медуза! Медуза, подрезняйте! И вот так головой мотыляй, мотыляй. Медуза! Ой, медуза сейчас запрыгнет к тебе. Твоя сестричка медуза. Мы друзья. Ой, куда мы приплыли. Так, поворачивай, Валера. Назад отплываем, назад давай. Назад. Нет, медузы! Бабушка сидит. Поэтому и надо одевать жилет. Королюся! Мама, помнишь, как... А ну медузу пой мне. Вот она, вот она. Где? Медуза! Королюся! Под катер поплыла, там все. Медуза, медуза! Медуза, медуза. Да тут медуз. Чего они так рано созрели? Надо к августу. Я вас пофоткаю, а вы нас. Ну давайте. Короли, Камил, вставай, буду фоткать тебя. Зобу прячу. Папа, ты что сюда рыжешь? А ну. Внимание! Чиз! Медуза! Мама, снимай! Нет, отойди! Каролина! Папа уже тут стоит! Камил! А, назад! Назад! Спаси! Все! Спаси! Стукнулись! Билет не тонил! Я стукнулась рукой! Глянь, побежала домой! Каролина, у нас еще время есть! Ты не туда выплыла, Дося! Она... Дося! Ты не туда выплыла, нам туда идти, за камни. Валера. Папа, не крути. Да подожди, папа! Ребенка забыли, ребенка! Валя, отплывает без ребенка. Ой, не будем мы нитики. Она стукнулась. Да нет, она боится медуз. Она стукнулась, за руку держит. Медуза! Папа! Медуза! Медуза! Так, приземлились. Прыжок. Давай, раз, два, три. Бог! А сальто? Сальто? Низко сильно, да? Смотри, сальто, мама! Смотри, сальто! Давай, сальто! Обана! Бомба... Бомбовая сальто! Не надо! Не надо! Не надо! Она что, из меня укатала? Она спать хочу. Все, плывите. Давай, а ну. Заплыв. Раз, два, взяли. Я попробую глубина, я смогу сделать, кстати, нет. Можно сделать. Камила, давай, а то мне твою попку только видно, голову не видно. Нет, подожди, она будет нырять. Не плыви, что я боюсь. Давай, прыгай. Давай. Тут нету. Я вот сойду. Тут нас сильно качает. Камил, давай, а то кроме попки ничего не видно. Не бойся, не бойся. Тут нет медуз. Не бойся. Это сальто называется. Сальто Моргана. Королюся. Когда сколько медуз заплывает. Сальто Моргана, давай. Что делать будет? Иди быстрее, залазь. Я не могу. Каролинка Валерьевна. Не шатай. Загоны шатают, не мы шатаем. Давай. Я волну прошу. И тебя по-резкому, лопана. И тебя по-резкому. Не надо, не надо. Папа, больно будет. Папа, я сказала, больно. Что ты мокнешь убирать? Папа, я сказала, больно. Баба, я сказала, больно. Не надо, не надо. Давай, бабушка. Больно, я сказала, больно.
Алютка! Море? Да. Алютка. Это прикол, дельфин подплыл до мужика, да, и как он кричал. Алютка! Алютка, спаси меня, Алютка! Думал акула, думал дельфин у нас. Алютка! Алютка! Алютка ходит с камерой, снимает. А мужик бедный, слышишь, до усирачки. Алютка, Алютка. Блин, почти блин. Давай, расслабь. Ныряем. Только меня обвела, не нырнула. На стул я никуда не хочу. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не надо. Что надо? Не надо. Не надо. Ничего не надо, папа. Не надо мне больше. Ничего! Ты залезь. Нет, хочу тут стоять. А теперь поплыли, не держись, а. Сейчас будем быстро плыть. Как на банане ты плыла. Держись. Не надо, стоп, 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 стоп. Подожди, подожди, папа. Да я жду. А ты как, давай вот. Вон как плывет, а ты давай. А как мама лезла? Сними меня. Давай залазь. Сама, давай я не думаю, что ты мокрая. Сними меня. Давай. Зопа не позволяет, так перевешивает. Класс. Класс. Алютка, Алютка. Вот так и Каролина. Дельфинов нет. Алютка. Каролина, как он кричал? Как он? Алютка! Алютка! Алютка, блин! Снежа. Эй, мы к веревке подплыли. Валера, отвози нас. Папа, мы сейчас вылезем. Ну, на спальне, я пошел на берег. Папа! Ну вылазим. Ну давай, подвози нас. Скажи, мы уже укачались. Папа, нет, ну ныряйся. Все уже хохотухи повспоминали, да? Стой, уже все катамараны поплывали. Вот так, да? Класс! Я полезла. Ну да, мы когда уплывали, был один только катамаран, да? Ну да, все почти, да, там еще в море было. Бабу он уже укачал, она уже сел, сидит. Да ладно, бабу укачала, я не думала даже меня укачивать. Все, выгонять вас? Выгоняй. Часа много, да? Нормально. Отпускай. Поколбасились на волнах. Поржали, поколбасились. Бегала, Руслан. Всем пока. Камила, всем пока. На меня смотри, я ж не слышу. С вами были Камила, Каролина, бабушка, папа, мама. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Каролина. Диджей Аркадий, Санкт-Петербург. Дьяволы. Железный порт, это круто. Круто. Это было? Да, все. Пока.